Насколько получилось вообще погрузиться и ощутить свое сердце, свое сердцебиение, энергию и пульсацию? То, что на выдохе я хорошо чувствую сердце, вот на вдохе вообще не чувствую. Не чувствую сердца на вдохе. Но я все равно не могу концентрироваться, потому что я улетаю в свои мысли, у меня поток мыслей. Даш, Наверное, нет. не получается? Ярослав. У меня обычно сердце очень сильно бьется, я всегда ощущаю, а сегодня оно как будто не бьется. Нет, я проверил, все нормально, но я не чувствовал его. Вот, и как-то сегодня очень большой поток мыслей был. Представляете, насколько мысли вам не дают осознать свое сердце вообще? Вы просто задумайтесь на эту тему. А получается так, что ваша голова настолько включена, что вы даже сердце свое почувствовать нормально не можете.